Далее. Христос воскрес. Пошел ты, понял? Берешь кресло, у тебя там балкон, где находится у тебя батарея? Сейчас ты ее увидишь, она маленькая. Вот, смотри. Вот. Скорее, кровай мою Хочу, кончу. чтобы ты взял металлический А. предмет, какую-нибудь металлическую палку. Ого. В течение 3 минут бил по батарее и кричал: я прошу вас тише, тише, у меня ребенок, я прошу вас тише, чтобы ты кричал на полную громкость. Понимаешь, вот так. Я прошу, тише, Я у не видел, меня кстати, дети, у меня дети. Прикольно, кстати. Леха! Пропусков! Леха! Пропусков! Нет, перекладу, поверь! Я прошу! Тише, у меня Ну, наушники не дети! работают. Что за срань? Сука, с трусами на башке, блядь. Тихо, у меня дети, блядь! Дети спят! У меня дети спят! Тихо, блядь! Вы заебали, дети спят, ну! Дети спят, блядь! Что это такое? Я совсем пропустила. Заебали орать, у меня дети спят, блядь! Каждый день после стрима орёт, не понял. Это был Гробокаль? Одна минута. И что, он 3 минуты кричит? Я уверен, что она придет. Или она уже что-то вызвала, это 100%. Ты понимаешь, это просто пиздец. Куда он пошел? А, понятно. Блин, жестко. О! Что за жесть? Это как-то противно. Ну, типа, должно было быть говно. Хотя я помню, что... кто у нас там... Подождите, сейчас, кто это был? Кто же это был сейчас? Жужо же обсикался, ну. Вы видели?